Міська влада в пошуках шляхів для економії бюджетних коштів ліквідує окремі комунальні підприємства, які повністю фінансуються з місцевої казни, але не становлять для міста особливої необхідності. Одне з таких підприємств це міська рятувальна служба. Щороку на неї витрачається близько 300 тисяч гривень. В грудні 2014 року сесія міськради прийняла рішення про закриття підприємства. Але колектив проти тому не обійшлося без інцидентів. Детальніше про це далі. Що касається цього підприємства. Це підприємство, ви знаєте, було создано більше 10 лет тому в городі нашому Жолтому на Воду. У нас нету паспортизованих пляжей і в принципі Городской бюджет на протяжении более 10 лет содержал это предприятие, финансировал его, но, к сожалению, оно не выполняло те функции, которые должно выполнять. Кроме этого, мы были впервые, я с сентября месяца выполняю обязанности первого зама и по моим поручениям неоднократно вы направлялись комиссии, которые хотели увидеть сотрудников этого предприятия, но, к сожалению, к сожалению, только в пятницу мы увидели в лицо наших матросов которые выполняли непонятно какие поручения проконтролировать. То есть ставится вопрос вообще их присутствия на рабочих местах, потому что неоднократные комиссии выезжали с проверкой. Сотрудников мы не видели, как и директора, так и остальных. Предприятия со штатным раскладом, который у них есть, это значит на данный момент там работает начальник. Предприятие на полставки работает бухгалтер и два матроса. Вот. При этом у руководителя предприятия, это, чтобы громада знала, сколько и почему это идет истерия вот. со стороны э, начальника э, службы э, Зарплата у начальника службы со штатным расписанием э, в, в 3,5 человека составляет около 5-6 тысяч гривен. Кроме этого было... Э, Похищение материальных ценностей я хотел бы обратиться к представителям внутренних дел, чтобы они все-таки разобрались, кто похитил лодку. Вот, и все-таки есть у нас информация и есть свидетели те, кто могут подтвердить, Какая, кто вывозил ее, на какой машине, и после, кого, после чего э, руководителям предприятия МКАРС было сделано заявление о том, что у них украли лодку. В пятницу была выездная комиссия по инвентаризации имущества э, этого предприятия нас не допустили проведения инвентаризации, вот, что ставит под вопрос наличие и присутствие материальных ценностей этого предприятия. То есть представители властника не имели, нам не дали возможность произвести инвентаризацию, определить наличие или отсутствие материальных ценностей этого предприятия. Вот, значит, возникает много вопросов по этому предприятию. То, что говорят о том, что не будет обеспечена там жизнедеятельность и обеспечение безопасности наших жителей на наших водоемах значит это не совсем правда есть разработанные мероприятия и то что будет необходимо, будет выполнено в плане обеспечения безопасности в летнее время на нашем детском пляже. Разработанное мероприятие, это все будет осуществляться. Но я хочу отметить то, что каждый житель нашего города и каждый громадин несет ответственность за поведение на водных объектах. К осенью, из-за чего возник вопрос, и потом мы начали присматриваться к данному предприятию. Значит, осенью был звонок от мэра Петрова. Так и так, вот у вас есть спасатели, у нас чрезвычайная ситуация, на водозаборе, значит, затащила корову, перекрыла там водозабор где-то, то есть не поступала воды, нам, нам, нам нужны водолазы для того, чтобы выполнить работу, скажем так, убрать тушу с водозабора. Ну, я попытался найти наших работников карса. Ну, слава Богу, где-то там в 1130 11 я вызвонил, все-таки появились на телефоне, значит, что, как и где. После этого вроде как переговорили, да, значит, что мы можем выехать, можем выполнить эти работы. Я добрал по телефону мэра Петровой, тот сказал, спасибо, уже не надо, я говорю, а как так, как вы вышли из ситуации? Он говорит, ну, вы пока там собирались, родились, скажем так. Я, говорит, перезвонил Криворог, Криворог выслал спасателей. Они приехали, то есть за вот эти промежутки три часа, пока я искал своих, они приехали, и за 1200 гривен они вытащили эту тушу, сделали это самое. Потом я связался с городом. Криворугом по данному вопросу мне подтвердили, что вопросов нет. Значит, если необходимость такая будет, то есть по вашей заявке заключим договор, по вашей заявке, значит, одноразово будут выезжать, допустим, водолазы для выполнения данных работ. Но ну, это работы, скажем так, доставлять утопленников. Ну, слава богу, в городе за последнее время там было там или один, или вообще никого не было. У нас, значит, водоемы не упорядкованы. У нас немає офіційно пляжей. Тобто неупорядковані водойоми. Тобто, в принципі, нам ця вот, служба в городі зовсім не нужна. В місті лютує грип. За тиждень захворюваність респіраторними інфекціями зросла майже на 12%, говорять медики. При обращении за медицинской помощью за неделю зарегистрировано среди всего населения случаи в ОРВИ 524, на прошлой неделе было 469. Из них отмечается рост как случаев по взрослого населения, случаев заболеваний взрослого населения 281 случай, так и детского 243 случая. Подорожуючи вулицями міста, жовтовоці регулярно натрапляють на купи сміття. А як відомо, ліквідація стихійних сміттєзвалищ це завдання жрео. Комунальники пояснюють, не можуть вивезти сміття через подорожчання бензину. Влада обіцяє допомогти. Далі пряма мова. Ви всі знаєте, наскільки повисилася гарчі смазочні матеріали в останнє. дуже складно. так как у нас аварийка, как вы видите, работает регулярно. Но в тарифе там предусмотрено 6,50, то есть очень сложно вывозить кучи листьев, тем более задолженность есть и по бюджету огромная. Поэтому я просил бы Василия Неминовича наверное, сделать распоряжение и какую-то помощь надо будет для вывоза смета оказать нашему предприятию. Действительно, время очень непростое. И действительно, значит, то, что в тарифе у нас заложено 6,50 на топливо. Сейчас топливо, вы знаете, под 30 гривен. То есть разница очень большая, предприятие действительно несет убытки. Вчера я со своим первым замом, с Милюшкой Анатолием Николаевичем, мы ездили, объезд по городу такой сделали, небольшой, значит, ну и в принципе, скажем так, город частично убран, частично не убран, и да, куча есть, я думаю, как-то решим вопрос, поможем КПФ ЖРЭО с топливом, чтобы эти кучи вывозились. Я думаю, к концу марта месяца мы проведем субботник и доубираем то, что у нас не было убрано осенью и постараемся его вывести. Но ну, опять же, скажем, обратили внимание на так называемые кучи смета листвы. Где, кроме того, что там должны быть листва, должно быть немножко, небольшое количество каких-то там веток, допустим, я так понимаю, но не, не деревья целые, особенно касаются частного сектора, в районе частного сектора целые там деревья на, на кучах смета лежат. Но кроме того, у нас еще там валяются строительный мусор, там битые, унитазы, или просто пакеты какие-то. Ну, то есть то, что я обращался уже к желтоводцам, еще раз обращаюсь. Ну не тяжело, обычно куча смета находится недалеко возле э, контейнеров с твердыми бытовыми отходами. Ну неужели, извиняюсь за выражение руки, повысыхали, э, пронести 2 метра этот пакет и выбросить в э, это самое мусор э, в контейнер, но надо обязательно бросить на кучу смета. Ну... З підвищенням цін на товари та послуги оформлення субсидії це єдиний спосіб перезимувати і, хоч якось, зекономити кошти. У 2015 році півтора рази більше жовтоводців звернулося за оформленням субсидій. За даними відділу статистики, на сьогодні майже 2,5 тисячі жовтоводських сімей вже її отримали. В січні середній розмір субсидії на одну родину становив 316 гривень.